каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке, есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать, ногами дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него. Помидором уже почти завершилось. Так его. Она помидором и по себе, и по штанам. Свиненок такой-то у нас, а? Что, зафигачил помидор, когда тебе не достать, на? Ну, я думала, что это яблоко. У меня зазвонил. Телефон. Кто говорит? Откуда? А попробуй. А что вам надо? Сколоба. Для кого? На фрайву. А много ли прислать? Он у меня еще маленький. А потом позвонил крокодил. И со слезами просил. Мой милый. Сосос. Пришли мне голову. И мне, и жене. И папу. Бай, папа. Под небом голубым есть город золотой с прозрачными воротами и яркою звездой. А в городе том сад, все травы да цветы, гуляют там животные невиданной красы. Одно как желтый огнегривый лев, другое вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый. Пришли. А в небе молодец. Голубом горит одна звезда. Она твоя, о ангел мой, она твоя всегда. Кто любит, тот любим, кто светил, тот и свят. Пускай ведет звезда тебя дорогой в дивный сад. Тебя там встретит огнегривый лев и синий вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный,
чей так светил взор незабываемый.